Просвещение, это, понимаете, оно кажется только таким, ну, долгим каким-то, непонятным там и так далее. Но на самом деле это сугубо экономический ход. Это бизнес, инвестиции. Вот. То есть, почему? Потому что все решается в нашей голове. Если для нас государство нелегитимно, ну, либо хотя бы мы с подозрением к нему относимся, то мы уже и меняем свое поведение. То есть просвещение есть открытие, ну, людям с нашей точки зрения, опять-таки мы можем и ошибаться, мы же не знаем, с нашей точки зрения глаз на реальность и, соответственно, ожидаемое изменение поведения этих людей и их реакцию на эту реальность. Вот. И прежде всего для нас важно то, чтобы они перестали верить в это государство, как минимум. А это уже очень много. Это уже очень много, поверьте мне. Это вот то, что приводит в итоге вот к этим красным волнам всем, которые сейчас в Штатах. Вот. И когда люди начинают, что называется, прозревать, вот, и прозревают они уже надолго, потому что это же не... Речь идет не о том, что есть ли на Марсе вода или ее нет, да, то есть это просто факт. И кому-то это может нравиться, кто-то может это отстаивать, а другой может не нравиться. Они могут спорить друг с другом бесконечно, но если там, допустим, найдут воду или докажут, что это нет, там, вот, или так далее и тому подобное, то, ну, они как бы оба согласятся с этим фактом. Вот. В данном случае человеку, у которого открылись глаза, он меняет свою точку зрения практически навсегда. Потому что эта точка зрения базовая. Понимаете, это его картина мира, в которой он живет. Вот, где государство это спаситель, государство это способ решения там, буквально всего. Вот. А тут оказывается, что нет. Да? То есть это сдвиг очень-очень-очень серьезный, на который надо решиться, на который нужна смелость определенная. Но если это случается, то обратно уже дороги нет. Обратно дороги нет. То есть нельзя эту пропасть перепрыгнуть в обратную сторону, потому что она становится шире. Вот. То есть как две льдины, да, вот расходящиеся. Вот ты туда перескочила, а уже обратно не сможешь, потому что она уплыла, вторая льдина. Ну, поэтому просвещение. Поэтому просвещение это самая стратегия, которая не показывает, ее беда единственная в том, что она не показывает быстро какого-то измеряемого результата. Но, безусловно, этот результат есть, я вижу это по себе, по своей, так сказать, деятельности. Вот, просто вижу это, как это работает. Ну, и на Западе вижу, каковы настроения, допустим, были еще там буквально несколько лет назад там, в тех же Твиттерах и в прочих такого рода местах, в Фейсбуках. Вижу, что сейчас там происходит, что действительно у людей начинают открываться глаза. А если они открываются, то одна из причин этого – это вот деятельность по просвещению людей, который связан с тем, чтобы предложить им другую картину мира, которая, возможно, лучше описывает реальность, которую они видят. Если они соглашаются с тем, что она лучше описывает реальность, и что, как следствие, она дает им инструменты для того, чтобы эту реальность изменить хотя бы своим поведением каким-то, да, то есть там не вкладывать деньги туда, а вкладывать деньги сюда, к примеру, вот, там не покупать это, а покупать то, не смотреть это и не читать это, значит, не тратить свое время, свою жизнь на какие-то вещи, которые теперь кажутся мусором, а лучше посмотреть, почитать или там что-то сделать другое, то это уже, ну, это огромное изменение. Это огромное изменение. Вот. Я надеюсь, что будет парочка кровавых революций, например, да, там, ну, как в Румынии, там, ну, вот на постсовке более-менее мирно, да, прошло, а в Румынии там постреляли немножко, да, там Чаушеску, да еще и публично. Вот. Это очень полезно. У меня есть списки, если что. Если что, то обращайтесь. Вот. Но почему? Потому что дерево свободы периодически надо поливать кровью тиранов. Это безусловно так. То есть я на этом не настаиваю ни в коей мере, я этого не хочу. Вот. Но если дело дойдет, то уже надо доводить его до конца, потому что многие же не понимают, когда их просто вежливо уйти. Вот. Они же будут за свои паразитические эти все, значит, места бороться. Они же мало того, они же считают себя лучше, чем мы.
Вот, они же сами себе внушили, и друг другу рассказывают, какие они умные, гениальные, хорошие, а мы все плебеи, значит, которые своего места не понимают, и пора бы их, плебеев этих, приструнить, поставить. Ну, собственно говоря, что они и делали, с чего мы и начали сегодняшний разговор про красную волну, то есть, которая вызвана прежде всего вот этим унижением людей, которые, тем более в Америке-то они себя, это слово taxpayers, понимаете, оно же там, ну, это повседневное слово. Вот. И это ж они. Это ж они. И они знают, что все это профессора, это паразиты, они на их деньги живут. Вот. А он вкалывает, значит, как негр, как папа Карло, значит, на плантации, приходит домой, включает телек, а там ему рассказывают, что он сволочь, тупой, значит, реднек. Ну, вот. А он еще этому, который в телевизоре бабки платит. Ну, знаете, это унизительной, значит, ситуации придумать трудно. Да, и люди очень долго терпели, но, видимо, уже пришел конец, так сказать, пришел конец терпения.